видно, он еще выдавливает пружину. Пружина стоит короткая достаточно, просто очень плотная. Здесь стоит клапан, и здесь стоит клапан. Клапаны закрываются металлическими шариками, маленькими, чуть больше вот этого отверстия. И здесь тоже стоит своя пружинка отдельная, которая поддавливает вот этот клапан. В чем разница китайского и оригинального натяжителя цепи? Они совершенно одинаковые. Китайский мог бы работать как мерседесовский натяжитель цепи оригинальный, но они взяли, поставили сюда очень слабую пружинку, и получается, вот эту пружинку, чтобы этот клапан продавить, чтобы сюда в отверстие в это масло выходило, надо надавить с усилением килограмм 20, наверное, достаточно быстро, чтобы продавить вот этот шарик, чтобы масло отсюда вышло. Китайский же натяжитель продавливается просто, берешь в руку вот так, надавливаешь большим пальцем, и с китайского натяжителя вот тут уже течет. А здесь надо так надавить, это надо поставить на поверхность вот этой гайкой его, сверху положить какую-то деревяшку и всей рукой надавить, чтобы отсюда пошло масло. И говорят, вот этот мерседесовский вот этот вот не продавливается, он плохой, а китайский смотри как ходит, ну или другой любой там, я не знаю. Смотри как ходит хорошо. Ну, во-первых, он ходит, потому что в него еще масло не закачано, в это закачано масло. Кстати, никакого дальше тут этого нету уплотнителя. Уплотнителем является и смазка, и масло. Вот. А здесь внутри у этого поршня поверхность примерно такая же, как здесь. Вот такие вот цилиндрические обработка вот эта заводская. Там под микроскопом, может, только можно износ этот рассмотреть, но так выглядит как новая. 200 тысяч миль, 300 тысяч километров этому натяжителю уже. Так вот, выглядят они все одинаково, а конструкция вроде бы все одинаково и работает очень красиво, но надо же понимать, для чего и как это работает. Ну, представьте, будет у вашего натяжителя, ты пальцем давишь, и у тебя постоянно здесь течет масло. Это говорит, что он будет сбрасывать во всей масляной системе магистрали, там, где должны идти давление масла, должно идти на другие детали, где тоже требуется давление на всякие натяжители этих клапанов, толкатели клапанов или лифтеры клапанов, как их там называют, и на распредвалы, на коленвал, везде должно создаваться давление. А вот китайский, смотри, я его вчера так проверял, и сейчас вот еще покажу, как, в чем его минус. Вот смотри. Видишь? Там вообще легко, там никакого ноль сопротивления. Но это просто нечто. Ну, это постоянная вечная утечка масла. Вечно с него льется. Это вечная утечка масла. Ты что? Он должен вот, этот я уже сегодня сколько раз оригинальный давил раз. И вчера я с ним экспериментировал. Вот это за сегодня, вот откуда вытекает, вот здесь вытекает, в этом зазоре. Потому что там никакого уплотнителя нету. Масло является уплотнителем и смазкой. А там этот плунжер идет вот чуть ширше, чем здесь. Он буквально там на волосе, вон видно, он немножко шире. Вот он до сюда, до середины идет. И масло является и смазкой, и уплотнением. Вот, ты его не продавишь, из этих отверстий там выдавишь только при давлении резком, при том надавить надо резко 20 килограмм где-то. А китайский течет. Вроде бы они молодцы, конечно. Все сделали четко, но оно не работает, придется возвращать. Жалко, конечно. В общем, масло просто гуще заливайте. Требуется 5W30, заливайте минимум 5W40, а лучше 15W40 там, или чуть выше, потому что все запчасти в автомобиле изнашиваются. 200 тысяч миль, 300 тысяч километров пробег. Ну, чем все запчасти менять, просто надо гуще масло заливать, и оригинальные запчасти начнут работать нормально. Просто у них вот эти все зазоры, где они ходят, трутся, они какие-то визуально, вот я его полностью разбирал, вот этот, визуально не видно, но может там даже уже вышло. Зиплок надо хорошо закрывать. Вот, и можно так надавливать, и масло не зайдет. Масло не зайдет, поэтому надо надавить большим пальцем, ну или как-то в руке сдавить и подержать секунд 15, чтобы вышел воздух, пузырьки, видно было, пузырьки вышли, и отпускаем не спеша. К сожалению, что там внутри происходит, вам тяжело увидеть через все эти слои пластика. Но вот так это происходит. Давайте еще раз попробуем. Все, уже не продавливается. Уже я продавить не могу. Ну, в принципе, этого достаточно, чтобы при заводке первично как бы цепь была удавлена им. Я сейчас буду закручивать, и вот представьте, когда буду закручивать, он сейчас уже в натяжитель упрется, и чтобы мне его крутить, конечно, там будет сопротивление. Поэтому закручивать, когда он упрется, закручивать надо медленно, то есть докрутил до вот этого сопротивления, и такими как бы не сразу пытаться закрутить, а постепенно, с перерывами, чтобы масло, там масло выходит через зазор вот этого поршня, выходит, и потихоньку можно подкручивать вручную, пока до конца не закрутится. Иначе, конечно, если бы оно масло вообще тут через зазор, через этот не пропускало, который зазор между двумя цилиндрами, стенками его, если бы вообще туда масло не выходило и держало бы масло, то как бы мы его закрутили? Хотя, наверное, закрутили, прошло бы через следующий клапан этот обратный. Натяжитель цепи Mercedes Sprinter 2015 года. Двигатель 2.0 или 2.1 литра, турбодизель. ОМ 651. Вот здесь вот отметка А651 050 07 00 JWJ 11S MN30. Его замена, где он находится в двигателе. Вот такой двигатель. Находится натяжитель вот под этой гофрой. Под той гофрой вот этого выхлопного коллектора. Чтобы до туда добраться, надо совсем немножко убрать. Не надо много убирать. Снимается отсюда воздушный фильтр. Пластик убирается. Чтобы снять воздушный фильтр, надо будет открепить там вот таких 2 вилки контакта. Прямую отвертку, вот это чуть-чуть раскрутить. Эту трубу придется загнуть, потому что она прям в лицо торчит. И обтянуть скотчем. Одного слоя вот достаточно держит. Тут будет звездочка-болтик. Его придется выкрутить звездочкой. Вот такая 30-я звездочка по размеру. Вот такой болтик будет держать вот эту трубку, которая замеряет уровень масла в трансмиссии. Его можно выкрутить ключом на 10. Вот практически весь инструмент. Единственное, надо еще вот такой инструмент, 27 мм, удлиненный ключ, или 1 инч и 1/16 инча, равна 27 мм. Разницы нет, какой вы возьмете, они совершенно одинаковые
Ну и вот такая ручка, может подлиннее. Становится этот ключ под углом 45 градусов. Ну не спеша, вот так вот отсовываешь. Трубку вот надо освободить, чтобы она болталась и не мешала ключу становиться. Вот там блестит, ну если будет видно, что блестит. В общем, пальцем туда не подлезешь особо. Ну, если хорошо постараться, можно нащупать головку этого натяжителя. Но вот через это отверстие, если особенно туда фонариком подсветить, которое сейчас по центру видео находится, через вот это отверстие туда подсветить, и надо поставить, вот она наделась. У меня, вот даже, сейчас стало видно, вот она наделась. И ключ под 45 градусов вниз должен быть направлен, ровно 45 градусов вниз. И обязательно следить, чтобы он плотно там стал. Прям наблюдать это. Фонариком туда засветить. Все, не надо вот этого всего снимать, трубы, что тут разъединяют. Вот тебе 2-3 винтика выкрутил, все, ключ туда становится. Это элементарно, да? Ну и выкручиваем. Только сорвать все остальное пальцами надо выкручивать. Должно легко идти, ни в коем случае не крутить через силу. И таким же образом не закручивать через силу, чтобы потом его обратно закрутить, этот натяжитель. Значит, вкручиваем его пальцами до конца, до упора. И потом уже только, ну он там потихоньку уже имеет натяжение этого масла, давление внутри, его же закачанным маслом надо устанавливать. Вот, и нагрузка закручивания, значит, 30 килограмм на 30 сантиметров вот этой ручки. Значит, тянешь с усилием 30 килограмм. Ну, можно там, наверное, 25. Да лучше, честно говоря, вот, как практика показала, лучше потом подтянуть, не дотянуть, чем, тем более, чем перетянуть и сломать эту резьбу. Тем более, вот, когда маслом резьба смазана, то намного меньше нагрузку надо. Поэтому эти динамометрические ключи, которые ты выставляешь, там надо вообще-то закручивать, это 70-80 ньютон-метр. Ну вот я выставлю, да, начну тянуть, сорву резьбу, потому что там масло, оно легче намного с маслом прокручивается. Там усилия там, в 1,5 раза меньше, наверное, надо, потому что не по сухому кручу, а с маслом. Поэтому я уже так по своему усмотрению, по своему опыту, чтобы не сломать эти резьбы, и кручу вручную. Хотя говорят, надо динамометрическим. Так, ну здесь вот вы освобождаете все, но прежде всего надо там под педалью газа внутри кабины, там будет клемма, ее надо стянуть и загнуть под педаль газа. Это плюсовая клемма аккумулятора, которая отключает. И чтобы ее случайно не закинуло обратно на свое же место, надо отключить электричество, прежде чем это все начинать делать. Вот и все. Не надо вот эти даже сенсора скручивать, ничто тебе не мешает. Вот тут оказывается ключ, и им тут работать. Все, меняется натяжитель, я не знаю, полчаса-час, наверное, если спит. Вот, кстати, такое же обозначение, как на вот этом натяжителе, А651. Кстати, вот говорят еще, что коленвал должен быть в определенном положении. Я уже вот второй раз просто или везет мне или что, я только срываю этот натяжитель, а дальше уже выкручиваю его пальцами. Единственное, я ставлю на ручник и ставлю под колеса противооткатное устройство, чтобы вдруг цепь это не прокрутилась. Я сейчас выкручу этот натяжитель, китайский новый, и поставлю обратно оригинальный, и просто буду заливать гуще масла, и все четко работает. Вот. И вся система. Обратно все это соберу быстренько, и можно ехать. Натяжитель можно ставить только когда в нем забито масло. Никогда не ставьте натяжитель, когда в нем нету масла. Иначе цепь будет по нему тарабанить и 100 раз, и 1000 раз. И есть вероятность, что этот воздух там так и останется. Надо, как я сказал, сделать. Запустить масло туда, чтобы имело упор. И вот с этого не должно ни в коем случае течь.